Мечты делают нас титанами. Мои мечты большого калибра. С моим уходом музыка Trash Records стала бездушной. Мы правим миром! Музыка дарит нам жизнь. За нее стоит бороться. Они слышали мою историю, а теперь пусть услышат мою песню. Широко открыв глаза, включи погромче! Эта песня объединит нас. Сердца бьются вместе. Следующий контракт нужно проверить на звон цепей. Я освободилась. Хороший пример для фанатов. Мы круче титанов! Слушайте музыку! Забыться в танце! Не цепляйся за жизнь. Хочешь забрать мою душу? Сначала пройди сквозь туман. Я спасу всех. И живых, и мертвых. Я помню каждый урок и каждого учителя. Бегство – плохой план, Кайса. Выживешь в бою, не придется жить в страхе. Мой враг не туман. Я чувствую каждый выстрел. Смерть помнит. Лучше убивать дважды, на всякий случай. Вечная красота. Серьезное проклятие, Элиза. Я опять умерла? Да я становлюсь профи. Я заберу тьму у тех, кто утратил свет. Я прощаю, но другие не обязаны. Хочешь, чтобы я и тебя прокляла? Почему ты молчишь? Буря закончится! Одной проблемой меньше. Я не успокоюсь, пока у кошмаров не начнутся кошмары. Смерть тянется к жизни. Ты сумел сломать мои стены, Люциан. Услышав звон цепей, я достаю оружие. И не зря. В глазах спасенных я вижу себя, а еще отражение тьмы. Я могу и по-плохому. Острова далеко, а у меня до сих пор соль в волосах. Хотя... может, это просто могильная земля. Значит, вот кто пугает людей в ночи. Ха. Я знаю, с чего началась погибель. Она живет в нас обоих. Ха! Дух управляет даже камнем. Изо всех потерянных во тьме. Каждый камень — это страж. Каждая смерть — большая потеря. Никто не говорил, что будет легко. А если кто и говорил... то он уже мертв. Не будем переходить на личности. Моя тебе не понравится. Наверняка ему понравилось. Мерзкое создание. Не подходи слишком близко. Я твое проклятие. Когда туман пришел на мой остров, врата Димасии были закрыты. Откроются ли они, когда вам понадобится помощь? А! Я справлюсь. Моя пушка не для переговоров. К союзникам только через мой труп. Это чудовище хочет услышать, как я кричу от боли. Мечтать не вредно. Я целилась во врага. Ну, обычно это работает. Не вижу ничего нового. У меня нет права на промах. Я буду скорбеть о тебе. Жизнь не отпустит меня. Во тьме мы обретаем себя. Теперь не я бегу от них, а они от меня. Что может быть больше моей пушки? Ошибка, которую ты совершаешь, оставаясь на линии огня. Есть тут отважные, кто сунется в вихрь плененных душ?
Моргана, ты так и не научилась отпускать. Да, я там кое-кого встретила. Он гуль. Мы полюбили друг друга и нарожали гуленят. А! Меня воротит от вида смерти. Но я всегда смотрю ей в глаза. А! Небо вечно будет хмурым, если поднимать голову только во время грозы. Силы тьмы преследуют меня. Ничего, я справлюсь. Могилы немы. В них спят под грузом несказанных слов. Ты спас меня, Люциан! А я спасла тебя. Свет научит нас не бояться тьмы. Тебе хватило упрямства не только сразиться со мной, но и полюбить меня. Вместе. Раз я справляюсь с этой пушкой, справлюсь и с собственным сердцем. Страж, любящая жена, маяк во тьме. Когда я, наконец, смогу просто побыть собой? Свои претензии ко мне умножай на два. У меня ведь два ствола. Сводить счеты. Первое правило стражей. Я могла бы тебя освободить, но сначала спасу тех, кто пострадал от твоей руки. Хочешь меня убить? Вставай в очередь! Только для тех, кто не умеет с ней обращаться. Если никто не попытается меня убить, это будет подозрительно. Я больше не собираюсь умирать. Я дарю свободу! А! Смерть? Ха, мы уже знакомы. Люциан! Я уже умирала. Теперь твоя очередь. А! Там, куда я иду, тебе не понравится. Я не шучу. Мы выберемся отсюда вместе. В самой глубине твоего фонаря живет запуганная и сломанная душа. Кажется, она твоя. Жизнь — мое проклятие, но я не откажусь от нее. Я помню только кошмары. Обычные сны мне больше не снятся. В моих жилах снова течет кровь, но я никогда не буду прежней. Призраки кричат так громко, что не слышишь собственного крика. Отдохни. Да, это я. Та, на кого ты охотишься всю свою никчемную жизнь. Я борюсь за жизнь каждый день. И сегодня не исключение. Свет дарит надежду. Тени преследуют тех, кто стремится к свету. Помни об этом, Люкс. Чем больше крови на руках, тем сложнее о ней забыть. Если ты просто умираешь, считай, что тебе повезло. Если ты умрешь, кто будет меня целовать? У стен есть предел прочности. У меня тоже. Прежде чем целиться мне в сердце, найди свое, Вейн. Будь сильнее боли. Тьма, говоришь? Добро пожаловать в мой мир. Нет, убьем его вместе. Постарайся не отставать. Мои враги. И я сама. Мы столько пережили вместе, Люциан. Прошу, не отворачивайся от меня. По смерти мы бьемся на одной стороне. Твоя доля проклятия. В кои-то веки не брожу по подземельям. Люциан. Скоро мы снова будем вместе. Я знаю, с чего началась погибель. Она живет в нас обоих. Это не твоя вина. Разве я недостаточно страдала? Тебе нужен мой труп? Смерть всегда на расстоянии выстрела. Иногда мне кажется, что я вот-вот упрусь в стенку фонаря. Кошмарно. Очень темно. Но кормили хорошо. Последнее благословение островов. Возрождаясь, остаюсь ли я собой? Лошадка! Что? Да, мне нравятся лошади. В чем проблема? Светские беседы не входили в мою подготовку. Вокруг так много мерзости. Хочешь, чтобы красавица превратилась в чудовище? Есть очень древние и очень праведные способы загнать тебя обратно во тьму. Тьма и свет! Без жизни нет смерти!
Бремя страха было намного тяжелее этой пушки. Кошки заслуживают любви, даже если она им не нужна. А еще они швыряются в нас книгами. Протянуть руку помощи сложнее, чем навести прицел. Не надо усложнять. Не уходи смиренно. Предпочитаю держаться на расстоянии выстрела. Довольно. Прошлое, как волна, отступает и снова захлестывает. Страх делает умных глупцами, а сильных слабыми. Один жалкий призрак не испортит мне настроение. Я оставила кого-то из них в живых. Дурная привычка. Без света нет тени! Когда тонешь, ты пытаешься дышать, но не можешь. В тумане также. Если отстанешь, иди на крики. У меня слова с делом не расходятся. Для Люциана ты враг, Трэш. Для меня просто помеха. Воскреснуть, прицелиться, спасти мир. Стражи хорошо меня натаскали. Убивает не оружие, убиваю я. Пока другие ноют, я стреляю. Ха! Много лет я слышала свое имя в завываниях тумана. Это души звали меня на помощь. Смерть не оставляет шрамов. Второе правило стражей. Еще вопросы? Умирать легко. Я покажу вам, что ждет дальше. Люциан считал, что я погибла, но я просто изменилась. Ты милый. Связаны с камнем, связаны друг с другом. Последний вздох. Еще один кошмар? Ладно, во сне тоже можно стрелять по мишеням. Какой план? Слишком сурово, слишком истерзано, слишком другая... Но если убрать это слишком, перестанешь быть собой. Фу! Чтобы выйти из тумана, нужно пройти его насквозь. Тебе конец! Не приближайся! Я просто хочу слышать, как Люциан зовет меня по имени. Вся эта боль не моя. Я бегала с ружьем наперевес и убеждала себя, что даю отпор тьме. Нет. По правилам нужно сострить в ответ. У меня есть дела поважнее. Из фонаря со мной вышла тьма. Я больше не в твоей власти, Трэш. Я не боюсь тебя. Одна жизнь хорошо, а две лучше. Не стой на линии огня. Готов? Я просто хочу, чтобы все было не зря. Пленникам тьмы больше всего нужен свет. Ради живых, ради мертвых. Я знаю, как больно умирать. Но сейчас мне еще больнее. Тьма к тьме, свет к свету. Когда у меня отняли все, осталась только любовь.